Автомобиль Toyota Camry 2012 года выпуска с объемом двигателя 2.5. На пробеге 93 тысячи километров появился звук из-под панели. Дребезжание такое. Именно в режиме D плюс тормоз. Звук иногда сильный, иногда тихий, иногда его вообще не бывает. Он слегка раздражает и немного меня тревожит. В режиме R и вообще в других режимах и при езде такого звука вообще не слышно. Проблем никаких с коробкой нет. Именно в режиме D. Кто сталкивался с такой проблемой, пожалуйста, напишите в комментариях, как вы устранили эту проблему и вообще почему она у вас появилась.